Привет! Сегодня снова немножечко жести. Пару сюжетов про турбины, неприятный стук клапанов и еще кое-что. Итак, приехал к нам Радик на КД двигателе. Проблемка: не работает турбина, нет наддува, черный дым. Провели простенькую диагностику, сняли входной патрубок, качаем. Люфтов нет ни продольных, ни поперечных, но при запуске турбина не крутится. Хотя вот мы видим, она вполне нормально вращается, без люфтов, ничего не скребет. А когда сняли, пожалуйста, из выхлопного патрубка выпала вот такая вот штучка. Мы видим, крыльчатка турбины с горячей части просто отвалилась. Причина, скорее всего, перегрев. Хотя турбина и с охлаждением, но получилось как получилось. А вот впускной патрубок такого же КДшника, такого же прадика. Посмотрите, какая в нем красотища. Под сапуном скапливается вот такая вот штука. Это земля. Земелька, прям можно что-нибудь посадить. Дорожная пыль летит в турбину, дальше в двигателе. В чем причина? Впускной тракт весь изучили, все без нареканий, ни трещин, никаких повреждений нет, все плотненько. А вот фильтр, скорее всего, дело в фильтре. Вот он должен прилегать внутренней частью, но скорее всего подсасывать. Вспомните старые крузаковские фильтра, где в середине шел штырь, шпилька. И именно он притягивал крышку и обеспечивал плотность. Неприятный стук клапанов. Слышали? Китайская реплика Перкинса на Фотоне. Двигатель после капремонта, клапана стучат. Отчетливо слышен верхний такой звук. Клапана регулировались несколько раз, вплоть до полного зажатия, но стук не уходил. Сняли головку, посмотрели. Поршня не задевают за клапана. Выступание поршней нормальное. В цилиндры ничего не попало. А стук противный остается. При разборке головки заметил вот такую особенность. Нажимаю, видите, на клапанок, просто пальчиком еле-еле на рассухариватель нажимаю, а пружина уже сдавливается. Пружина потеряла жесткость. Вот, обратите внимание, две соседние пружины. Вот разница по высоте сантиметр. Это тоже ниже, это выше. Пружины должны быть одинаковые на этом двигателе. А в нашем случае на 4-м цилиндре выхлопная пружина просто тупо села и перестала выполнять свою задачу. Вот здесь отчетливо видно, насколько она просела. Еще способствовало появлению стука вот такой момент. На оси коромысел мы видим задир четкий.
такой же задирчик будет на самом коромысле. То есть коромысло чуть-чуть подвисало. Это именно этот больной 4-й цилиндр, выхлопной клапан. Чуть-чуть подвисало коромысло, а пружине не хватало натяга, чтобы вернуть его на место сразу. И она делала это с некоторым запозданием, которое и производило этот противный стук. Вот так вот пришлось разобрать пол двигателя, а дело-то было наверху. Но до этого надо еще и додуматься, ведь двигатель после капиталки. Ну а теперь немножко не по профилю. Вот такие чудеса дизайна самодельного рестайлинга можно наблюдать. Приехал к нам Mazda MPV вот в таком обвесе. Человек недавно купил автомобиль, конечно, борется с этим. Сейчас все будет отрывать, обрывать. Я говорю, под этими молдингами железо-то хоть есть? Ну, говорит, вроде как есть. Ну и да, сверху видно, что-то там потрескавшееся, ржавое, вроде еще осталось. Кто-то хотел сделать чудо-автомобиль какой-то, и вот налепил вот эти молдинги из монтажной пены. Ну да, проект еще не закончен. Был и уже не будет никогда закончен, потому что нынешний хозяин все это обрывает, обрезает. Ну, такие вот чудеса дизайна. Это задний бампер. С передним уже все нормально. Его полностью очистил хозяин. Вот. Ну и в заключение немножечко об охлаждающей жидкости. Смотрите, на чем ездил Mitsubishi Fuso. Вытащили гильзы. И вот вам содержание рубашки охлаждения. Это паста как